Твоими бы, Сереженька, устами бы, да, Юлю Волкову целовать. Прям были бы не поцелуй, а стенка на стенку. Но ты свое счастье из них профукал. По слухам, сердце экс-участницы «Тату» покорил Дима Билан. Билан и Волкова запишут дуэтную песню. После ухода из группы «Тату» Юля Волкова ни с кем активно не спаривалась. Ну, разве что с мужем. Недавно поп-артистка решила исправить это дело. Это сейчас не про губы, а про творчество. И сделала предложение Билану. Сингл у нас, кстати, планируется такой секретный дуэт. Пока мы секреты не открывать не будем, с кем и чё. Поначалу журналисты думали, что татушки планируют устроить вялотекущий сюрприз. Втиснуть пятой точки в старые школьные юбчонки и записать дуэт в составе «Тату». Сколько может Лена Катина? Уже 10 лет Лена Катина. Надо же что-то новенькое. Сережа Лазарев. Нет. Ну, если не Сереженька, тогда уж точно Билан, решили журналисты. Больше никто не... Не открою тайну пока. Ждите. Читайте все новости на сайте. Это русский мальчик или иностранный? Русские. Господи, Коля Басков, уймись уже, уймись со своими дуэтами, невозможно уже, ты из каждой щели. Нет, это не он. Да это мы просто так говорим, ну чисто поржать. На самом деле музыкальные редакторы сразу нескольких радиостанций уже проговорились в соцсетях, что дуэтный сингл Волкова и Билана лежит у них на столах. Сейчас помимо моей карьеры музыкальной и карьеры актерской, у меня как бы еще такая вот тема закручивается, мой такой, скажем, личный бизнес уже. Мы потом эту всю тему, да, откроем. Что будешь делать? Коллекция одежды. Ну, расскажем. Ну, вот что-то ближе, близко. Комбикорм, что еще? Свиноводческое хозяйство. Вот что-то вот близко к ресторанам, что-то близко к этому. Звезды ссорятся и мирятся, женятся и разводятся, худеют и толстеют.